Так, мне позвонили ребята с Иврейского района. Сказали, если не будет интернета, то они будут меня жарить в костре. Поэтому срочно уезжаем в Иврейсе. Так, мы едем в Иврейский район. Иврейский район славится своими срубами. И в Иврейсях лучшие чуваши дороги. Гладкий асфальт, практически автобан. У нас сегодня на очереди деревня Костер. Будем сжечь. Итак, я приехал в деревню Костер, Иврейский район. Здесь место такое хитрое, вокруг лес, помехи, но я люблю такие монтажи. Мне нравится поковыряться, поискать новый опыт, поэтому я обычно выезжаю в такие места сам. Мы на месте. Начнем ставить интернет. Так, начнем монтаж. Естественно, мы работаем со страховкой. Итак, интернет установили. YouTube 1080 играет на телевизоре. И запускаем одновременно на компьютере. Прогрузка практически полная. Ну что, интернет мы сделали. Клиент доволен. У нас в итоге вышло 15-20 мегабит в секунду. Но я скажу вам, здесь место такое нелегкое, да. Тут специалист приедет, если без опыта, тут в принципе делать нечего. Нужно понимать, какие выбирать частоты и другое, да. Поэтому вызывайте мастера спорта по интернету к себе в деревню. Я готов сделать вам в интернет.